Jai Radha Madhava Kunja Bihari Radha Madhava Kunja Bihari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Gopi jana valabha girivaradhari Gopi jana valabha girivaradhari Gopi jana valabha girivaradhari Yashoda Nandana Vraja Jana Ranjana Yashoda Nandana Vraja Jana Ranjana Yamuna Tiravana Chari Yamuna Tiravana Chari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi jana valabha girivaradhari Gopi jana valabha girivaradhari Yashoda Nandana Vraja Jana Ranjana Yashoda Nandana Vraja Jana Ranjana Yamuna Tiravana Chari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi jana valabha girivaradhari Gopi jana valabha girivaradhari Yashoda Nandana Vraja Jana Ranjana Yashoda Nandana Vraja Jana Ranjana Yamuna Tiravana Chari Yamuna Tiravana Chari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi jana valabha girivaradhari Yashoda Nandana Vraja Jana Ranjana
Ямуна Тиравана Чари, Джая Рада Мадава Кунджа Бихари, Джая Рада Мадава Кунджа Бихари. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Jagannath, Jaya Jagannath, Jaya Baladev, Jaya Subhadra. Jaya Patita Pavana Swami Jagannath, Patita Pavana Swami Jagannath. Jaya Gaura Nitai, Gaura Nitai, Gaura Nitai, Jaya Gaura Nitai. Jaya Jaya Prabhupada, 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 Jaya Jaya Prabhupada. Шрила Прабхупада ки! Грантарад Шримад Бхагаватам ки! Джай Вишнупад Парамахамса Париврадж Качарья Штутрашата Шри Шримад Виданди Госвами Бхачаран Равинда Бхакти Виданта с вами Шрила Прабхупада ки! Ананта Коти Вайшнава Вринда ки! Грантарад Шримад Бхагаватам ки! Слава всем собравшимся преданным! Слава всем собравшимся преданным! Слава всем собравшимся преданным! Джай Ши Гуру Гуранга! Джай Ши Гуру Гуранга! Джай Ши Гуру Гуранга! Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Шримад Бхагаватам.
Песнь 4, глава 14, история царя Вены, тексты 13-14. Я 13 текст прочитаю сам, а затем мы все вместе прочитаем 14 текст. А там 14, да? Эваматьяса яйна мунайо гудхаманьявах упаврадья бруван венам сантвайтва часам абих. Приняв это решение, мудрецы отправились к царю Вене. Не показывая своего истинного гнева, они, чтобы не раздражая царя, почтительно поприветствовали его, а затем сказали следующее. Муная учугу, нрипаварья не бодхайтат, нрипаварья не бодхайтат, я те вегья паяма бог, я те вегья напай. Я те вигья паяма бог. Аюк шри бала киртинам. Аюк шри бала киртинам. Тава-та-та виварданам. Тава-та-та виварданам. Нрипаварья не бодхайтат. Я те вигья паяма бог. Аюк шри бала киртинам. Тава тата виварданам. Пожалуйста. Тава-та-та вивардханам. Рипавая не бодхайат. Рипавая не бодхайтат. Я ты вигья паяма бог. Я ты вигья паяма бог. Аюк шри бала киртинам. Аюк шри бала киртинам. Тава-та-та вивардханам. Тава-та-та вивардханам. Матаджа. Рипавая не бодхайтат. Рипавая не бодхайтат. Я те вигья паяма бог. Аюк шри бала киртинам. Аюк шри бала киртинам. Тава-та-та вивардханам. Тава-та-та вивардханам. Пословный перевод. Муная учугу. Великие мудрецы сказали. Нриппаварья. О лучший из царей, Нибодха, пожалуйста, постарайся, пожалуйста. Нет, пожалуйста, постарайся понять. Этот, это, яд, что, те, тебе, вигья паяма, мы скажем, Бого, о царь. Аюху. Продолжительность жизни. Шри. Богатство. Бала. Бала. Сила. Сила. Киртинам. Киртинам. Слава. Слава. Тава. Тава. Твоя. Твоя. Тата. Тата. Дорогой сын. Сын. Вивардханам. Вивардханам. Приумножится. Перевод и комментарий его божественной милости Абхайча Нарвинда Бхактивиданта с вами Шрила Прабхупада Ки. Великие мудрецы сказали: «Дорогой царь, мы пришли, чтобы дать тебе добрый совет. Пожалуйста, внимательно выслушай нас. Прислушавшись к нашим словам, ты сможешь прожить долгую и счастливую жизнь и приумножить свое богатство, силу и славу». Комментарий.
По законам ведического общества царь должен по всем вопросам советоваться с великими мудрецами и святыми людьми. Следуя их советам, он сможет обрести огромное могущество и обеспечить своим подданным счастье, мир и процветание. Все великие цари придавали огромное значение наставлениям святых мудрецов. Они всегда прислушивались к советам таких великих мудрецов, как Парашара, Ясадева, Нарада, Девала и Асита, и следовали их указаниям. Иными словами, прежде чем принять какое-либо важное решение, они обращались за советом к брахманам и только потом действовали. К сожалению, в век Кали главы правительств не желают следовать наставлениям мудрецов, поэтому ни они сами, ни их подданные не знают, что такое настоящее счастье. Они умирают до срока, практически все влачат нищенское существование и лишены как духовной, так и физической силы. Если люди хотят обрести счастье и добиться процветания в этот век торжества демократии, то они не должны избирать на высшие государственные посты глупцов и негодяев, пренебрегающих мнением святых людей. Конец комментария. Омагьяна Тимирандася Генанджана Шалакая Чакшурун Милитам Ина Тасмай Шри Гураве Намаха Шри Чайтанья Манубиштам Стапитам Ина Бутале Своям Рупах Кадамахям Дадати Свападантикам Вандеям Шри Гуру Шри Юта Падакамалам Шри Гурун Вайшнавамща Шри Рупам Саграджатам Сагана Рагунатам Витам Там Садживам Садвайтам Савадутам Париджана Сахитам Кришна Чайтанья Девам Шри Рада Кришна Паданса Гана Лалита Шри Вишакам Тамща Хе Кришна Каруна Синду Дина Банду Джагатпате Гопиша Гопика Канта Рада Канта Намостуте Тапта Канчина Гавранге Раде Вриндаванешвари Вришабану Сута Деви Пранамами Хари Прие Ванчакалпата Рупяща Крипа Синду Бяевача Патитанам Павани Бео Вайшнаве Бео Намо Намаха Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитьянанда Шри Адвайта Гададхара Шри Васади Гоура Бхакта Вринда Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе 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 Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе Нама Ом Вишну Падая, Кришна Приштая, Бутале, Шимате, Бхакти Виданта, Свами, Нитинамине, Намасте, Сарасвати, Деви, Гауравани, Прачарине, Нирвишеша, Шуньявади, Пащатья, Дашитарине, Нама. Хари Кришна, дорогие вайшнавы. Прежде чем начать, я хотел попросить ваших благословений на то, чтобы стать прозрачной средой между вашим совершенным слухом и совершенным Бхагаватом, чтобы ничего не исказить и быть полезным сегодня вам, пожалуйста, благословите. Спасибо большое. Теперь точно все получится. Итак, мы читаем четвертую песню Шримад Бхагаватам. Замечательная глава, которая называется «История царя Вены». Здесь все стихи все связаны между собой. И чтобы понять, о чем говорится здесь, мы нужно обратиться к предыдущим стихам. Что же здесь происходит? Мудрецы решили отправиться к царю Вене и что-то сказать ему важное. Дело в том, что после того, здесь описывается история, да, описывалась история потомков Друва Махараджа, и одним из его потомков был такой замечательный святой царь, царь Анга. Да. И у него был сын, тот еще сыночек, царь Вена, который был очень нечестивым на самом деле. Так как он был сыном Сунитхи, Сунитха является дочерью самой олицетворенной смерти, говорится.
Соответственно, все качества, обычно к сыну качество переходит от матери, а к дочери от отца. Соответственно, мы можем проследить эту цепочку деградации. Мритью, олицетворенная смерть, его дочь Сунитха, соответственно, переняла все его качества, и Вена стал сыном Сунитхи. Там совершенно безумство вытворял в детстве, там у него развлечения такие были. Он не только животных убивал там на охоте, но и также убивал своих друзей. Просто так вообще как-то непонятно. Как нам даже сложно такое представить. И Анга не выдержал всего этого. Он это воспринял как благословение. Он подумал, ну и что, у меня такой плохой сын, это значит, пора предаваться, пора уходить в лес, предаваться аскезам. Даже не в лес ушел, где-то в городе он скрывался, но никто его не мог найти, говорится Бхагаватам. Занимался преданным служением. Но царство осталось без царя, и поэтому мудрецы, посоветовавшись, они решили возвести все-таки на престол этого Вену. Хотя, конечно, была тревога в сердце у всех, и министры, все министры были против. Тем не менее, как бы царство не может быть без царя. И они возвели таки Вену на престол. И чего и следовало ожидать, Вена со всеми своими замечательными в кавычках качествами, да, обретя великое могущество, на самом деле, когда царь, это Сати-юга, тогда правили Раджа-риши, и было определенное могущество у царей, то есть это как ситхи. Как все занимались мистической йогой, цари тоже, они обладали этим могуществом. Но Вена, это, имея вот эти дурные качества, он стал чинить беспорядки в том смысле, что он запретил совершать всем браманам жертвоприношения, тем самым он запретил им исполнять свой долг. Ну, естественно, все забеспокоились, так как не совершаются жертвоприношения, не выполняются обязанности, то в обществе начинает царить хаос, и все жители стали деградировать. И тогда мудрецы решили как-то исправить эту ситуацию. Они решили пойти и образумить этого царя Вену. Как раз о том мы и читаем в данных стихах 13-14. Приняв это решение, мудрецы отправились к царю Вене. Причем они отправились к нему, не показывая своего истинного гнева, да, говорится, чтобы не раздражать царя. Они почтительно его поприветствовали, затем сказали: «Дорогой царь, мы пришли, чтобы дать тебе добрый совет. Пожалуйста, внимательно выслушай нас». И здесь Шрила Прабхупада пишет в комментарии в первом же предложении, что по законам ведического общества царь должен по всем вопросам советоваться с великими мудрецами и святыми людьми. На самом деле в этом обязанность святых и в этом обязанность высшего сословия общества брахманов в том, чтобы наставлять все остальные четыре, все остальные три. Сословие вообще всех наставлять, то есть для этого браманы занимаются основной, пожалуй, своей деятельностью, это изучением священных писаний. Все наставления, которые они дают, они основаны на священных писаниях. Это не так, что они там ищут где-то там в Гугле, там в Википедии там какую-то информацию, потом всем ее рассказывают. Нет, есть авторитетные священные писания, и Священные писания включают в себя Шрути, это Веды, это то, что было услышано. Также, ну не комментарии, а как это, философское обоснование этих Вед, это Упанишады, какие-то дополнительные разделы о том, как изучать. Это Араньяки, Браманы, Веданги, а также Смрити. Это Пураны, Итихасы, мы знаем, это все 18 Пуран в том числе. Амала Пурана, Шримад Бхагаватам, Бхагавата Пурана, а также Итихаса, это летописи Махабхарата и Рамайана.
Вот это все ведические писания. И также еще третий раздел — это ньяя, это логика Веданта Сутра. Получается. На основе всех вот этих ведических писаний мудрецы, они их изучают очень глубоко, очень погруженно. И они дают советы царям. И тут говорится, что следуя этим советам, можно обрести огромное могущество, да, и обеспечить своим подданным счастье, мир и процветание. Вот в стихе они говорят, что ты можешь прожить долгую, счастливую жизнь, приумножить свое богатство, силу и славу. Все эти качества, вот богатство, сила и слава, на самом деле это олицетворяет самого Господа. Почему так? Ну, то есть, почему он обретает, да, следуя вот этим наставлениям? Потому что мы знаем, что просто даже выполняя свои обязанности, как подношение Вишну, тем самым мы удовлетворяем Господа, и он дает нам свое благословение. Но сейчас в нашу эпоху нету праведных царей и нету квалифицированных брахманов, которые могли бы давать советы царям. Точнее, они есть, как раз-таки общество сознания Кришны и Шрила Прабхупада. Он давал очень много наставлений по разным сферам жизни, выполняя эту роль брахмана и святого мудреца современности. И мы должны как бы продолжать тоже его миссию. И ИСКОН – это общество, которое должно взрастить настоящих брахманов для того, чтобы у этого общества наконец-таки появилась голова. Да? В Кали-Югу это очень сложно. Головы фактически нету, все перевернуто вверх тормашками. И говорится, что основной, так, точно так же, как у брахманов, да, есть основная обязанность, мы сказали уже об этом, что они изучают Священное Писание, и на самом деле все остальные их обязанности — это обучать Священным Писаниям, также выполнять жертвоприношения и обучать выполнять жертвоприношения, давать, принимать пожертвования, давать пожертвования. Все эти их обязанности, шесть обязанностей брахманов существует, они вытекают лишь из того, что они изучают эти священные писания. И точно так же и у кшатриев есть свои обязанности. Основной обязанностью кшатрии является защищать своих подданных. Мы потом будем в дальнейших стихах об этом читать. Там тоже об этом говорится, что это единственной его обязанностью является защищать и заботиться о подданных. И если он этого не делает, на самом деле он даже не вправе взимать налоги, говорится. Вообще любой правитель, любой царь, любой руководитель, он принимает как последствия как положительных поступков, так и греховных поступков своих подданных. И Госвами Махарадж в своей лекции объясняет на основе Ману Самхиты, там говорится, в каких случаях это происходит, в каких случаях царь принимает это. И говорится, что если он заботится о своих подданных и защищает их, то он принимает только их положительные поступки. А если наоборот, если он всячески, ну, как бы, ну, не делает этого, да, а наоборот, не заботится и как-то выжимает там из своих подданных налоги неправильным образом, и когда беззаконие в стране, тогда царь принимает только отрицательные качества. Там он так говорит. Вот, поэтому все должны исполнять свои обязанности. И сейчас, вот Шрила Прабхупада говорит, к сожалению, в век Кали главы правительства не желают следовать наставлениям мудрецов, поэтому ни они сами, ни их подданные не знают, что такое настоящее счастье. Они умирают до срока. Что значит до срока? Мы знаем, что в Кали-Югу вообще отмерено 100 лет. Да? Но мы сейчас видим, что на самом деле очень мало кто до 100 лет доживает. Там 70-80, может быть, это максимум. Есть редкие такие долгожители, но если кто-то становится каким-то долгожителем, он сразу попадает там в книгу рекордов Гиннесса, там, или сразу там в интернете там показывают, газеты там все про него пишут. Вот.
долгожителей. Хотя для Кали-юги это нормальный срок, 100 лет, нам это отмерено. Но так как мы ведем неправедную жизнь, много болеем из-за этого, умственные беспокойства, расстройства, все это приводит к тому, что срок жизни сокращается. Вот. Если просто даже следовать всем обязанностям, выполнять наставления мудрецов, то мы можем этого избежать. И наоборот, жизнь будет дольше, она будет счастливой, богатство будет приумножено, сила и слава. И здесь мы видим, что здесь описывается ведическое общество, на самом деле. Сам Кришна говорит в Бхагавад-гите, что он разделил в соответствии с качествами их людей на четыре варны. Это Чатурварням, Майасриштам, Гунакарма, Вибхагшага. В 4 главе 13 стих Бхагавад-гиты говорится, что это за варны. Это, как мы знаем, это уже браманы, кшатрии, вайши и шудры. Но в нынешний век у нас мы живем не в ведическом обществе, и на самом деле у нас нету этих варн. И фактически ашрамов как таковых в классическом их понимании, в ведическом, тоже нету. Есть определенные как бы попытки разделить наше общество, в частности общество знания Кришны, на эти ашрамы, да, для того, чтобы было проще практиковать. Но в общем сейчас нету варнашрама дармы. И мы можем задуматься, а как же нам тогда вообще жить-то? Как нам прогрессировать, если вот мы не в ведическом обществе сейчас живем? Но говорится, что процесс садна-бхакти, он настолько могущественен, что на самом деле любые люди вообще могут ему следовать. И неважно, в системе варнашрамы или вне ее. И тому есть много подтверждений. Даже сам Шрила Прабхупада об этом говорил в нескольких письмах. И в «Нектаре преданности» об этом говорится. Следующее, я сейчас прочитаю. Что можно на самом деле вообще любой деятельностью заниматься, не обязательно в системе варн и ашрамов. Если мы посвящаем эту деятельность Кришне, таким образом мы прогрессируем в практике преданного служения. В 11-й песне Шримад Бхагаватам есть высказывание самого Шри Кришны, обращенное к Удаве. «Дорогой Удава, все люди заняты какой-либо деятельностью, или рекомендованной в священных писаниях, или обыкновенной мирской. Если они будут поклоняться мне в сознании Кришны плодами любой из этих форм деятельности, то обретут счастье, как в этом мире, так и в следующем. В этом нет сомнений». Вот. То есть не обязательно быть в системе варнашрама для того, чтобы прогрессировать. Конечно, это будет сложнее. Но вообще сама по себе варнашрама, она не является частью практики преданного служения, она является лишь платформой тому, чтобы мы могли легче прогрессировать в практике преданного служения. Но, тем не менее, Господь Чайтанья, он отверг варнашраму как таковую. И также в «Нектаре преданности» вот говорится, что некоторые ученые утверждают, что одного следования принципов системы варнашрамы достаточно, чтобы постепенно достичь всех результатов практики преданного служения. Однако великие авторитеты не признают этого. Господь Чайтанья в своих беседах с Рамананда Раем также осудил представление о постепенном развитии преданного служения. Он отверг мысль о важности варнашрама дармы, выдвинутую Рамананда Раем, сказав, что прогресс в системе варн и ашрамов поверхностен. Существует высший принцип. В Бхагавад-гите Господь тоже говорит, что человек должен отбросить все прочие способы самосовершенствования, просто принять метод сознания Кришны. Это даст ему возможность достичь высшего совершенства в жизни. То есть, как это вообще связано, ну, как применимо к нам, да? То есть мы сейчас, ну, в нашем обществе многие пытаются
построить эту варну. И это неплохо, это нужно. Это, безусловно, нужная вещь, об этом говорил Шрила Прабхупада. Но также, что касается нашего индивидуального духовного прогресса, мы можем прогрессировать, даже находясь вне системы варны и ашрамов, потому что метод, он настолько могущественен, что он очищает всех и каждого. Это красной нитью идет сквозь все комментарии Шрилы Прабхупады к Бхагаватам, Бхагавадгите. Вот. Поэтому мы не должны, например, расстраиваться, что мы работаем на кармической работе, к примеру, если кто работает. Если мы посвящаем плоды своей деятельности Кришне и на миссию сознания Кришны, то мы прогрессируем. Таким образом, мы избавляемся от этой корысти, у нас появляется вкус к слушанию и повторению святого имени. И таким образом мы встаем на путь садхана бхакти. Но что нас в конечном итоге приводит? Немножко времени осталось у нас, я еще хотел сказать, что вот это постепенная цепочка того, как мы можем развиваться, она описана в 12 главе Бхагавад-гиты. И там говорится, что на самом деле, чтобы достичь совершенства, то есть высшего совершенства, да? Какое высшее совершенство? Ну, все правильно, да. Но это практика. Ну, фактически это... Ну, она это и практика, и цель. То есть это любовь к Богу, да? Высшее совершенство. И действительно, вы правильно сказали, что все время думать о Кришне. И Кришна в нескольких местах в Бхагавад-гите говорит стих, который повторяется дважды. «Ман мана бава мат бхакто матеджи мам намаскуру». Он говорит: «Думай обо мне». Думай обо мне, стань моим преданным. И это именно то, что нас в конечном итоге приводит к Кришне. Мы должны думать о нем. И об этом также говорится в 12 главе Бхагавад-гиты, 8 стих. «Сосредоточь свой ум на мне, Верховной Личности Бога, направь на меня весь свой разум. Так ты будешь жить во мне, и в этом не может быть никаких сомнений». И что это за уровень? И Госвами Махарадж, он объясняет в одной из лекций, по-моему, что это уровень бхавы. Вот. То есть мы вот пока что мы практикуем, да, практику, тем более, когда она еще не устойчивая, нам очень сложно думать о Кришне постоянно. И как минимум мы начинаем думать, углублять свое памятование с уровня ништхи, уже с даже дальше уже ручи, когда возникает вкус, привязанность. И что же нам делать? И Кришна говорит, что делать. Если ты не можешь, в следующем стихе он говорит, если ты не можешь держать свой ум постоянно сосредоточен на мне, то следуй правилам и предписаниям бхакти-йоги. То есть следуй принципам регулируемого преданного служения, то, чем мы с вами все занимаемся. И к чему это приводит? Так ты разовешь желание, в себе желание достичь меня. То есть это приведет тебя к тому, о чем описано выше, в 8 стихе. То есть ты будешь способен сосредоточить ум на мне. И в следующем стихе он говорится, ну кто-то, может быть, не может, да, следовать таким. Хотя здесь таких нету, я надеюсь, все здесь не случайно оказались, и все осознанно занимаются сейчас преданным служением, которое называется как? Анга преданного служения. Шраваном. Слушание, да. Бхагавад Шравана. Мы пытаемся это делать, по крайней мере. Но если мы даже этого не можем делать, то говорится, ты должен просто трудиться для меня, ибо служа моему делу, ты тоже достигнешь совершенства. Ну что, о каком совершенстве, на самом деле, говорит Кришна здесь? Госвами Махарадж объясняет, слово ситхим означает просто какая-то удача, то есть какой-то успех. Просто
материальный успех на самом деле. Здесь описывается карма Мишра Бхакти. Занимаясь таким видом деятельности, мы можем обрести определенное благочестие, которое приведет нас к тому, что мы встретим чистого преданного, который нам откроет прямой процесс преданного служения. Предавшись ему, мы начнем следовать регулирующим принципам и таким образом разовьем в себе способность всегда думать о Кришне, никогда его не забывать. Понимаете, да, цепочку? То есть это не так, что мы напрямую как бы... То есть здесь описан, другими словами, здесь описан косвенный метод, когда мы просто отрекаемся, когда просто трудимся для Кришны, да? Например, многие преданные просто жертвы, они не могут, например, взять и вот там погрузиться, там приезжать на Мангаларти и там повторять регулярно джапу свою, приезжать на Бхагаватам, слушать лекции. Но они вдохновлены просто жертвовать на миссию Санкиртана или на поддержание храма. Вот. Здесь это, об этом речь. То есть они получат определенное благо, но это не то благо, которое приведет нас к высшему совершенству, к Кришна-преме. Поэтому мы обязательно должны всегда помнить, да, и не забывать об этом, что прямой путь, только прямой путь приводит к высшему совершенству. Например, мы выходим на Санкиртану, и мы можем думать, что, ну вот, там вот на втором этаже, кстати, написано тоже Шрила Прабхупада, пишет, что даже если человек просто подержит в руках книгу, он получит благо. Но нужно тоже понимать, что это за благо. Он просто заработает бхакти-сукрити. То есть это неосознанное преданное служение. И когда определенный вот у него появится запас этого благочестия, да, он будет способен услышать слова святого. И когда он встретит этого святого человека, но он может также и в книгах Шрилы Прабхупады, конечно, встретить самого Шрилу Прабхупаду, если ему повезет. Такие случаи есть. Но именно когда этот запас благочестия, это называется удачей, когда человек удачлив услышать то, что говорит святой, то, что говорит в священных писаниях. Только тогда он получит. Поэтому мы все равно должны всеми силами стараться, чтобы человек прочитал эту книгу, чтобы он заинтересовался, чтобы он пришел в храм, чтобы он еще больше получил этого благочестия и смог быстрее приступить к своей, к основной практике, то есть к прямому вот этому процессу. Потому что в наш век только прямой процесс действует. Харьер-нама, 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 эвакева-лам, калау, настева, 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 гатиря-нетха. Нет другой деятельности в этот век, которая придет нас к совершенству, кроме повторения святых имен. Вот. Ну и в остальных стихах точно так же говорится о том, что мы можем делать, если мы даже не можем трудиться для Кришны. Но, как Госвами Махарадж объясняет, мне понравилось, что это просто не более чем психологический терапевтический эффект оказывает. Такие виды, как отрекаться от любых плодов своего труда и находить удовлетворение в самом себе. Да? Поэтому только прямой процесс действует. И также, буквально 5 минут осталось, но, наверное, не успею, чтобы вы записали. Я просто вкратце расскажу. Здесь меня просто навело на мысли. Здесь мы в данном стихе видим как бы столкновение двух святых мудрецов, да, святые мудрецы с одной стороны, с другой стороны вот этот нечестивый царь Вена. Я вспомнил и нашел вот недавно классификация, есть садху, классификация садху и асадху у Вишванатхи Караватхи Такура. Есть 4 вида садху или великих праведников, да, махатмы. Вы, по-моему, как-то записывали, да, здесь? Это первый вид махат, просто великий человек. Махаттара, более великий человек. Помните, да, что это означает? Махаттама и ати, махаттама. Вот махат – это просто великий человек, он умеет видеть способность хорошая в других, но он также видит и недостатки. Вот.
Махатара, он также видит и хорошие, и плохие качества, но он фокусируется и прославляется только на хороших качествах. И Махаттама – это величайшие святые, это те, кто восхваляет даже мельчайшие добродетели в людях. Они, например, видят какое-то положительное качество в людях и начинают его раздувать. И Ати Махаттама, который вообще не видит недостатков, он даже в недостатках видит достоинства. Вот. Такие интересные люди, да? Это святые люди, как раз о них идет речь, когда говорится о святых. То есть четыре категории таких святых. Есть также четыре категории асадху. Может быть, немножко ближе к нам, по крайней мере, ко мне точно. Асадху – это просто плохой человек, он видит хорошие качества в других, но он предполагает, что постепенно эти хорошие качества идут в тень. Он, например, видя, как кто-то работает для блага другого человека, асадху делает вывод, что он или она хотят проэксплуатировать человека, которому они помогают. Более плохой человек – асадхутара. Он даже более неподобающий. Он видит только плохое у других, он упускает из виду хорошие качества. Там этот саньяси ел рис ги, чтобы наполнить свой желудок. Он похотлив и должен считаться падшим. Мы знаем, да? Был такой в лилах Господа Читания Амокха, который критиковал Господа Читания. Ну, в конечном итоге он по милости Господа Читания получил благо. Асадхутама – это третья категория, в особенности плохой человек. Он берет малейшие ошибки и раздувает их. Он совсем не видит благих качеств у других. И Ати Асадхутама – это самый плохой человек. Он видит ошибки в других даже там, где нет ошибок. То есть он вот такой вот. В этом мире, в этом обществе нет хороших людей. Знаете, да, таких людей все так говорят, многие. Ну, не все, конечно. Все плохие, все самые худшие. Так это они думают. Вот, поэтому мы должны общаться с садху. Шишиджганат Бладасубадра Майки. И таким образом мы будем постепенно прогрессировать в рядном служении. Спасибо за внимание. У нас есть пару минут, если есть какие-то дополнения, комментарии, вопросы. Что такое прямое служение? Хари Кришна, дорогие преданные, большая просьба задавать вопросы в микрофон, дожидаться, пока он найдет, чтобы в трансляции тоже было слышно. Спасибо. Вопрос был, что такое прямое преданное служение? Оно описано в 7-й песне Шримад Бхагаватам, когда Прахлада Махараджа, когда отец обратился к нему, чему тебя научили в школе, он ответил: Шраваном, Киртаном, Вишнох, Смараном, Падасеваном, Арчаном, Ванданом, Дасием, Сакьем, Атманиведаном. 9 методов преданного служения. Шраваном, слушание, Киртаном, прославление Господа. Также Смараном, да, памятование о Господе. Падасеваном, служение у лотосным стопам. Арчаном, поклонение вот, в храме, ванданом, вознесение молитв, дасим – это служение Господу, сакьям – быть другом Господа, и атманиведанам – отдать все Господу, просто предаться полностью. Все это объясняется, есть в священных писаниях, есть в Бхагаватам, есть в Нектаре преданности. Для того, чтобы более подробно это изучить, необходимо обратиться к этим книгам. Спасибо большое за лекцию. У меня такой вопрос. Вы там говорили Шрути, Смрити, да, по-моему. Вот Бхагавад-гита, она куда относится? Бхагавад-гита – это часть Махабхараты. И формально она относится к итихасам, хотя она точно так же относится и к Упанишаде, говорится еще Гита-панишад, так как она содержит в себе суть всех Упанишад, о чем говорится даже в самой Бхагавад-гите. Спасибо. Поэтому и так, и так. А можно еще вопрос?
Вот я вот по тексту, почему царь пошел совершать аскезы? Он хотел сына спасти таким образом, получается, да? Ну, царь Анга? Да, да. Он оставил трон и пошел совершать аскезы. С какой целью он пошел? Но это не тема сегодняшнего стиха, но так или иначе. Это принято так в ведическом обществе, что в какой-то момент царь оставляет свои обязанности. Но другой вопрос, что он оставил их до срока. Ну, насколько я помню, да, из объяснений преданных, которые объясняли, что ну, можно просто вот обратиться даже, мне кажется, это есть. О чем размышлял, да? Царь размышлял. Плохой сын все же лучше, чем хороший. Поскольку, имея хорошего сына, человек привязывается к дому, тогда как плохой сын мешает нам привязаться к семейному очагу. Плохой сын превращает жизнь отца в ад. И таким образом, если отец достаточно разумен, сын помогает ему отрешиться от дома. Размышляя об этом, царь Анга ночами не мог сомкнуть глаз. Семейная жизнь утратила для него всякую привлекательность, поэтому однажды в глухую полночь он поднялся со своего ложа и тихо вышел из опочивальни, покинув мать Вены, спавшую глубоким сном. Отныне ничто больше не связывало его с процветающим царством, ни с великолепным дворцом, ни с его домочадцами. Никем не замеченный, он тихо вышел из ворота дворца и зашагал по дороге, ведущей в лес. Я не знаю, что тут комментировать. Все понятно, что его сподвигло на это. Нормально, да? Ответил? Можно, я не знаю, просто уже время. Ну, как скажете, просто. Маленький, да, если быстро, коротко отвечу. Просто вы упоминали о Варнаша Матхарме, что Господь отверг ее. И есть две асура, и Дайви, да. Варнаша Матхарма, и Дайви, это значит, когда все даже крутится. Больше четыре, да. Ну да, но в основном, что когда крутится вокруг Господа, и почему Господь Читания как бы отверг Варнашему, если, допустим, это Дайви Варнашему. Ну, насколько мне известно, он отверг именно ведическую, вот это понимание в ведическом смысле Варнашрама. То, что Дайви Варнашрам, на самом деле Шрила Прабхупада, это вот Суреша Прабху объяснял в семинаре про Шрилу Прабхупаду, он говорил, что Шрила Прабхупада упоминал Варнашраму в четырех аспектах. Вот как вы правильно сказали, асура – это Варнашрама, ведическая Варнашрама – это скрытая Варнашрама, если я не ошибаюсь, так называется. Это вот как бы в современном обществе, как оно проявлено, да? Все равно общество разделено на эти четыре вида, но оно все как бы извращено, все как бы неправильным образом функционирует. И еще четвертый вот Дайви Варнашрама получается. И тот принцип Варнашрама Дармы, который мы в обществе пытаемся наставлением Шрилы Прабхупады реализовать, это именно Дайви Варнашрама. То есть это другое уже. То есть там не шла речь об этом. Насколько мне известно, Господь Читания. Почему? Потому что Шрила Прабхупада, он как раз говорит, что я не успел с Варнашрама Дхармой. Тем не менее, если вам интересно, просто у меня есть письмо Шрила Прабхупады, где он также говорит, потом просто я вам покажу, где он также говорит, что в принципе не обязательно. Ну там много, там есть высказывания, как Шрила Прабхупада говорил, и вообще не нужна нам Варнашрама. И потом уже в какой-то момент там для всех было это сенсацией, что он начал говорить о Варнашраме. Ну это после того, как ученики стали уходить, и он видел, что их нужно поддерживать. Конечно. Он, Даже во время Господа Читания, допустим, Кришнадасский Раш Госвами, он пока не пошел писать читание Читамриту, он с братом жил вместе. А или там был, который у которого Господь Читания покупал бананы, он еще сам жил. Да. То есть есть пример. Да. Ну, Кали-юга уже началась к тому времени, говорится, что Калау, Шудра, Самбавах, все шудрами рождаются в этот век Кали. Какие-то еще остатки этой Варнашрамы, они оставались во времена Господа Читания, но это уже было не то. Говорится, что во времена Мадхавачарьи, это я с одним старшим преданным беседовал, браманы, они
после еды 64 раза полоскали рот. Просто вот у них предписание такое было. Где вы сейчас найдете такого брахмана? Даже во времена госпочитания уже такого не было. У нас 12-16, говорится. Джай. Грандараш Шмадбхагаватам ки. Шрила Прабхупада ки. Нитай Гор Премананды. Простите, что затянул. Нитай Гаура Прабху ки. Ананта Коти Вайшнава Вриндаки.